Всем привет, друзья! Как у вас дела? С 9 мая всех поздравляю с праздником. Кто отмечает, конечно, эти праздники. Здесь в Анталии это не отмечается. Вот. Мы вышли погулять. Погода сегодня прохладная, без солнца. Хорошо прям. Решили съездить на водопад. Оттуда я вам сниму водопад. Правда, еще не знаю, когда его доезжать нужно, но сейчас разберемся по карте.